Когда передо мной стал выбор, как вот поступить с ребенком, вроде бы и чужой, вроде бы ребенок, не свой, не кровный, но встает такая ситуация, что ребенок пойдет в детский дом. Их доброе деяние началось в 2002 году. Тогда Павел, как священнослужитель, организовал в Нурлатском районе лагерь для детей-сирот. Сложные судьбы, наполненные надеждой и печалью глаза, не оставили равнодушным Павла. Так в семье Звегинцевых появились первые приемные дети – Ксения, Евгений и Арина. К тому времени у них уже было 3 собственных. Затем порог дома переступили Александр, Ксения и Алексей. С приездом в Бугульминский район семья только росла. Сегодня на попечение Звегинцевых 16 детей, 11 из которых приемные. Много такому ребенку не надо. Его нужно просто полюбить, и ребенок будет счастлив. В большой семье каждый занят любимым делом. Изобразительное искусство по душе Ксюше и Диане. А Герман занимается в театральном кружке. Принцип Звегинцевых с детства готовить детей к будущим профессиям. На геологическом факультете Воронежского государственного университета учится Елизавета. Светлана постигает азы ветеринарии в стенах Казанской академии. Человек, который хочет взять в свою семью приемных детей, он должен быть готов. Это очень тяжелый труд. Все они для меня как родные братья и сестры. Сегодня Павел возглавляет Ассоциацию приемных семей Татарстана и с удовольствием делится 16-летним опытом по поддержке нуждающихся. Лейсан Сабиров, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Алина Бережная, ТНВ, Бугульминский район.